Ну, это вот я спою на одного моего любимого артиста, который еще и ныне живет, как говорится, и творит, и свое пишет, и пародирует, на Владимира Нежина, который написал экспромт на одноименное стихотворение Сергея Есенина. А дождь стучит по окну переборами, а допивается третий стакан. Я умру где-нибудь под заборами, как простой городской хулиган. А я люблю, когда полночь проходит, а под веселые байки, браты вы, а когда водка умы хороводит, когда в двери стучатся менты, а вот оно, мое лучшее время, кто ж воспеть его лучше бы мог? А ни к чему мне к успехам стремление, когда в душах чернеющий смог. А моя битая бедная родина, кто тебя бы мог лучше воспеть? Для кого-то ты просто уродина, и я ж хочу только здесь умереть. А под березами, эхо да под кленами, как приятно в траве полежать и глядеть в твое небушка звездное и о чем-то хорошем мечтать, бродит черная жуть переулками и туманом влезает в умы. Ненавидим друг друга мы сутками, радость брошена нами в костры. А кто не слышал среди ночи чернеющий, раздирающий душу всем крик, над Россией моей полыхающей мчатся ветры жестоких интриг, и закаты краснее становятся, словно бьется с артерий всех кровь. Скоро, может, для всех все накроется, и рассвета не увидим мы вновь. А я последний поэт-рифмоплетчик, собиратель разбросанных душ. И я людей недобитых учетчик, и не платят за это мне куш. А дождь стучит по окну переборами, а допивается пятый стакан. Я помру где-нибудь под заборами, и мне дело пришьет хулиган. Я помру где-нибудь под забором, и мне к делу пришьют хулиган. Лай-ла-лай-ла-ла-лай-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-лай. Ну, по-моему, конечно, гениальную сделал, как всегда, пародию, пусть даже на стихотворение Есенина. Я этого артиста люблю, и хочется что-то из его спеть, но я думаю, он не обидится, что Иван хоть акапельно, но исполнил, потому что я его творчество очень люблю. Это мой самый любимый певец из ныне живущих, как говорится.